1:4. За освобождение 88 заложников Украина готова передать боевикам 313 человек. О последних результатах переговоров в Минске сообщила Ирина Геращенко, представитель Украины в трехсторонней контактной группе. Всего боевики удерживают в заложниках 144 украинца, и это не только военные, но и гражданские, захваченные по абсурдным обвинениям в шпионаже и других преступлениях. Україна пропонує негайно здійснити звільнення. Нам вдалося встановити 88 наших заручників зі списку 144, де вони знаходяться. І ми готові передати задля їх звільнення 313 осіб, де це дозволяє українське законодавство, ОРДО, ОРЛО.